Здравствуйте, уважаемые товарищи! Мы продолжаем цикл наших передач о героическом эпосе кыргызского народа Манасия. В предыдущих передачах я вам рассказывал о том, что мною на основе варианта сказителя Манасия Сагынбаева-Розбакова написан роман в прозе «Манас» на кыргызском языке на основе эпоса. Вот эти книги, пятитомный роман перед вашими глазами. Все эти книги я провел через экспертизу Академии образования при Министерстве образования и науки Кыргызской Республики. И в настоящее время все эти книги включены в школьную программу по кыргызской литературе в качестве дополнительного учебного пособия при изучении эпоса Манас. Чтобы школьникам было легче освоить эпос Манас, я специально для них подготовил 2 рабочие тетради для 8 и 11 классов, и они также в настоящее время включены в школьную программу по кыргызской литературе в качестве дополнительного учебного пособия при изучении эпоса Манас. В настоящее время я работаю над 2-й частью трилогии Манас Семитея. Мною закончен 1-й том данного произведения, и сейчас работа над 2-м томом. Чтобы еще больше распространить наш героический эпос, я свой 5-томный роман полностью перевел на русский язык, и оба этих варианта выставлены для продажи на своем интернет-сайте epos-manas.com. Кто хочет, тот может приобрести там указанные книги. Кроме этого, для популяризации эпоса Манас мною вот уже в течение нескольких месяцев выпускаются данные видеоролики на кыргызском и русском языках. Надо заметить, что мои видеоролики на русском языке сопровождаются субтитрами на 112 языках мира. Это значит, что теперь любой житель нашей земли может познакомиться с эпосом Манас на своем родном языке или языке, наиболее доступном ему. Поэтому у меня к вам просьба: сообщите об этих наших видеороликах своим друзьям, знакомым, близким, родственникам, проживающим в странах ближнего и дальнего зарубежья. Тем самым вы внесете свой вклад в дело распространения эпоса Манас. Вот это вкратце все, что я хотел сказать об эпосе Манас в своей книге. А сейчас, с вашего позволения, я продолжу чтение своего произведения. Тогда почему ты так хорохоришься и пугаешь, что убьешь меня? Если погибнет, то погибнет одинокий старик. Если уйдет, то уйдет опять же одинокий старик. Но запомните, если я умру, вас, таджиков, ожидает быстрая, неминуемая смерть. Поэтому не стоит пререкаться со мной. Лучше побыстрее идите к хану и доложите о моем приходе. Если суждено, я умру. В отместку я заберу с собой на тот свет 2-3 похожих на меня стариков и надменных охранников. Грозно закончил свою речь Жак. Что это за несносный старик? Еще больше поразился Аков. Может, стоит его отвезти хану? В это время в мечети раздался азан, и все царедворцы пошли на вечернюю молитву. А Темир, находившийся среди них,
после намаза вместе с 30 вельможами направился во дворец. Увидев его, Акл-Ваис немедленно подбежал к повелителю. Мой хан, поклоном обратился вельможа. На Дворцовую площадь пришел какой-то невежественный аксакал и уселся на ваше место. Он болтает разные гадости и оскорбляет вас. Что сказал этот старик? Недовольно нахмурился Темир. Он произносит какие-то немыслимые слова, с волнением ответил Акл. Старик говорит, что пришел из Алтая и сейчас проживает на горе Азерета, Харато, Анджияне. Он увидел вашу дочь и пришел к ней свататься. Мы разозлились и сказали, что убьем его. Старик заупрямился и сказал, если хотите, убивайте. Мы с радостью бы убили его, но не осмелились сделать это без вашего позволения и оставили его в покое. Возмущенный хан покачал головой и решил наказать Жакопа. Однако вовремя вспомнил слова Бека о том, что старик пришел из Алтая. Видимо, этот человек отец Манаса, победителя Алоке, догадался Темир, и весь задрожал от страха. Если Жакоп пришел в мой дворец и так нагло ведет себя, значит, он не так прост. Кыргызы, одолевшие Алоке и Шорку, разве пожалеют меня? Надо быть с ними очень вежливыми и осторожными. Приняв такое решение, Темир взял себя в руки и сурово посмотрел на Акла. «Скажите мне вот о чем!» — обратился он к вельможе. «У старика, пришедшего к нам сватом, есть товарищи? Как их зовут?» «Прошу прощения, повелитель», — ответил Акл. «Мы не спросили его об этом. Это верх наглости и невежества докладывать мне, не выяснив все обстоятельства. Вы проявили еще больше наглости, пугая Жакопа убийством. Прошу простить нас, повелитель, мы виноваты. Мы молим вас пощадить нас и не убивать». Упал на колени перед Темиром, насмерть перепуганный Акл-Ваис. «Ладно», — хмуро произнес Темир, — «но если вы еще раз допустите такую оплошность, не ждите пощады. Покорнейше благодарим вас за милость», — прослезился Акл от радости, что остался жив. «Немедленно идите обратно и точно узнаете все об этом старике». «Слушаюсь, повелитель. Спросите еще у него, если он старик, то для кого берет мою дочь? Для себя или другого? Или его младший брат хочет жениться на ней? Кто он такой, что пугает нас, притесняет, требуя отдать за него ханскую дочь? Если старик блефует, отрежьте ему голову, повесьте на ограду кладбища». «Понял вас, мой хан», — поклоном ответил Акл. Взяв с собой Абдакалыка, Тулоубека и 2 охранников, он отправился обратно к Жакопу. Оказывается, этому старику надоело жить, что он так нагло ведет себя перед нами. Пусть теперь он пеняет на себя. Мы примерно накажем его, мстительно думал Бек по дороге. Подойдя к Жакопу, они не стали здороваться и молча остановились перед ним. К их глубокому удивлению, старик тоже не стал с ним разговаривать, спокойно продолжал сидеть на месте. «Кажется, этот гордец и впрямь знатный вельможа», — встревоженно покачал головой Абдакалык. «Как бы нам не попасть в беду, если будем грубо с ним обращаться».
Аксакал, вежливо обратился Жак. Вы откуда пришли к нам? Чем занимаетесь? У вас есть состояние, слуги? А зачем тебе это знать? Неприязненно спросил меня Жак. Вы начали дурной поступок и с полудня нагло сидите здесь. И если вдруг сюда явится начальник стражи, как бы он не навредил вам? Что будет, если он ранит вас и убьет? Как говорил Акубаис, отправляйтесь на постоялый двор. И вообще, откуда вы к нам пришли? Чигита, ответил Жак, не двигаясь с места. У вас имеются многочисленные сады, добротные дома, многолюдные города, такой хан, как Атемир. Но вы, наверное, не из тех народов, которые славятся своим гостеприимством. Не надо так говорить, Аксакал, недовольно нахмурил брови Абдукалах. Как и другие народы, мы умеем встречать гостей и сами ходим в гости, пользуясь почетом. Я тоже так думал, насмешливо посмотрел на таджика Жак. Поэтому, как может одинокий старик остаться на улице? Дайте мне ночлег, пищу, если имеете. Я заплачу вам за все. Или вы думаете, что я чужеземец и привык брать все на халяву? Нет. У меня достаточно денег. Вы, наверное, народ, который не знает гостеприимства и ругает, обзывает последними словами гостей, тем самым проявляя свою невоспитанность. Нет, Аксакал, тогда вы почему притесняете меня, спрашивая, откуда я родом? Вы думаете, что я безродный человек? Думаете, что я какой-то бродячий старик? Нет, мой дед хан Бабур, а меня зовут Жак. Господин, а для кого вы берете нашу дочь? Вежливо спросил Абдукалах. Для своего сына Манаса. А вы вместо того, что встретите должным образом, издеваетесь надо мной и мучаете. Наслышанный доблести Манаса, Абдукалах смертельно побледнел и задрожал всем телом. «Покарай нас, Бог!» – испуганно подумал вельможа. Оказывается, этот человек – отец Манаса. Не зная об этом, оскорбляли его, говорили разные гадости и разозлили старика. Надо побыстрее сообщить обо всем хану. «Постойте пока здесь», — приказал спутникам Абдукалах, поспешно отправился во дворец. Войдя в покое Атемира, Абдукалах низко поклонился. «Повелитель», — взволнованно произнес он, — «нас настигла большая беда. Старик, приехавший к нам, оказался выходцем из кыргызов, безымянным великаном. Мы не знаем, как он появился здесь». Старик очень разозлен, сказал: «Что вы за народ, который пугает гостей и надменно относится к ним?» Он заявил, что пришел к нам сватом, но никому нет до этого дела. «У него есть спутники?» – тревожно спросил хан. «Никого нет. Старик сидит один. Как его зовут? Для кого он просит мою дочь?» «Старика зовут Жаков. Он просит Сани-Рабугу для сына Манаса». Услышав это, хан побледнел. «Действительно, мы оказались в большой беде», — испугался он. «В наш город прибыл отец непобедимого Манаса. Не узнав его, мы наговорили много лишнего и издевались над ним. Немедленно отведи Жак во дворец для почетных гостей и помести в лучшую комнату. Не говорите ему ничего, что может его разозлить».
слушают. Кстати, не забудьте спросить у него. Старик узнал имя девушки, которая ему понравилась. Уточните это и доложите мне обо всем. Будет сделано, повелитель, ответил Абдыкалык и поспешно отправился к Жаку. Ну вот, уважаемые товарищи, наше время подошло к концу. Я прощаюсь с вами. До свидания. До новых встреч.